Тот, с которым хотела все. Старость, февраль, ребенка. Больше ничем не пахнет. И пишет зря. Я теряла его, как в замедленной киносъемке. Я могла бы всю жизнь, наверное, его терять. И играть, что это не номер отеля. Дом. И не слышать, как врут, и не буйствовать, что грубят. Видно, нет ничего страшнее сознания, что ты опять никому не родная, кроме себя. И пора одной разгребать эту жизнь, как снег, завернувшись в храбрости тоненькое пальто. И принять, что как шар земной ты вращаешь всех и удержишь всех. А тебя никто